Итак, я начну фильм про наш второй этап. Это поход как раз в Карпатскую часть, начиная от Львова и вдоль границы аж до самой Тысы, а потом по Тысе вверх и там идем на Петрос. Я еду на Львов, чтобы продолжить наш путь. Хотели мы поехать числа 12, но поскольку Игорь заболел, и едем 21. -го. На всякий случай уточняю, 21 мая 2013 года. Сдолбанил. Я у Львови. Я обратил внимание, что я целый час потратил на то, чтобы собрать месопет и упаковать все мои парнишка. Ну и, и, и еще... 3 часа и 40 минут между Тигоря. Так что я все равно покатаюсь, поеду. Может даже разведай наш маршрут вначале. Поеду, покатаюсь по Львову трошке. Но вот, вот людей вообще нема. На том же месте, где и закончили. не опять началось. Что раз я тут не снимал, бы народу было багато. Поедем разведывать дорожку. пусто ты, значит сюда. Движение, движение. Вот мы как раз под самолетиками. Такое прикольное место. Мы тут делаем завтрак. А Самолетик полетел туда на По север. Вносим это место в список. Если ночь застанет в Львове, сюда можно приехать переночевать. Туда никто не додумается нас искать. Единственная проблема – низколетящие самолеты. До трассы метров 100. Отсюда. Вот. Вон там уже дорога. Вот она, поворот. Возле большого знака развинки. Так что очень удачно по времени получилось. Я успел позавтракать, а теперь уже спокойно ехал встречать их с поезда. Кого? Шлем? не стороны. Ну там, там площадь, памятник Бандери с той стороны. тут тоже есть Фигаро. Ой, блин, куда едем, едем, едем. Астория. Окей. Мы повернули на проспект Свободы. Игорь говорит, что нам сюда. Виват банкомат и уже три штуки на цем цветочек. Это единственная у Львова велодорожка. Вот, наверное, она и закончилась. Вот он едет тоже сюда. Uh. Are you? Germany. Germany. Germany, Poland, Ukraine. Okay. И вот банка там на каждом шагу. Самый популярный тут. Да. Там еще внутри есть вход есть, Несмотря на свой. А храм? na oh. Jedu takhle tábořit, škodou sto na Oravu, spěchám, proto riskuji, projíždím přes Moravu. Řádí tam to strašidlo, vystupuje z vážin, žere hlavně pražáky jmenuje se Jožin. Jožin z Bážin, močálem se blíží. Jožin z Bážin, k vesnici se blíží. Jožin z Bážin, už si zuby brousí. Jožin z Bážin, kouše sa jerdoucí. Na Jožina z Bážin koho by to napadlo, platí jen a pouze pláškovací letadlo. Projížděl jsem dědinou cestou na Vizovice, přivítal mě předseda, řek mi u Slívovice, živého či mrtvého, Jožina kdo přivede, tomu já dám za ženu, dceru a půl je zede. Jožin s močálem se blíží, Jožin s k vesnici se blíží, Jožin, spážin, už si zuby brousí, Jožin, spážin, kouše sa jerdousí, na Jožina spážin, koho by to napadlo, platí jen a pouze si letadlo. Říkám, dej mi před letadlo a prášek, Jožina ti přivedu nevidím v tom háček, předseda mi vyhověl, ráno jsem se vznesl, na Jožina z letadla prášek pěkně klesl. Jožin z u už je celý bílý, Jožin z Bážin, z močálu ven bílý. Jožin z pážin, dostal se na kámen, Jožin z Да с ним? Аминь. Еши нас сем догнал Экскурсию по проводил Игорь, Он показал все интересные места, какие он знает. Вот так по-быстренькому, конечно, все он не мог Ми подивились там пару інтересних храмів, таких пам'ятників різним видатним героям. І ось оглядовий майданчик я сюди сам піднявся, бо Вігоря здоров'я не вистачило, щоб так залазити, і він вже тут Ось, А тепер після цього ми одразу вирушаємо по путі, який я надибав. Ємо каву, їмо вареники. Ось тут ми пили каву. Дощик, погода, портиться. Я в декількох людей спитав, чи це дорога на Трускавець, але ніхто толком не знав. Це було якось дивно, але потім ми зрозуміли чому. Бо зараз туди на Трускавець вже ніхто не їздить. Село Щирец. Ему в этом году выполняется ровно 900 лет. Дуже старое село. Правда, мы шукали тут признаки старой архитектуры, и нет. Но село ровно 900. И это надо отметить. Мы отметим это набиранием воды где-нибудь в местном источнике. дождь я залезу посмотрю. Ух, ни хрена себе, что тут робится. Какие здания, то ли больница, то ли школа заброшена. Это опасно, могу провалиться. Под канализация прорвана. Да и сверху может что-нибудь упасть. Мерзкий, подлый, тягучий дождик. Все идет, мы ждем, а он никак не заканчивается. Это нам испытание. Если мы его переживем, дальше будет легко. Ага, каждый день дожди, Вот. Нам едем прямо. Городок и Николаев. Вот там в том улисе, наша вечечка, где мы будем ночевать. Игорь снимает пейзаж. Ну да, испортить кадры. Пейзажи снимаю. Но я сегодня уже устал, так что я просто уже не могу ничего комментировать. Сейчас хочу приехать, но если хватит сил, я еще раз полю костер и сварю кашки. И спать Долго До полного высыпания. Дыхательные домики этой стороны пойдет на они цены речка.